Чем выше столбики термометров, тем больше людей собираются на реках и водоемах. На реке Талас в свое время пытались даже обустроить зону отдыха. Расставляли лежаки, возводили ограждения. Насколько безопасно купаться здесь сейчас? Среди гор бытовых отходов, пасущихся и купающихся коров и потоки мыльной пены, остающейся после мойки авто и стирки паласов. С приходом летней жары популярным местом отдыха становится пляжи рек озер. Ежедневно можно наблюдать, как сотни людей едут на общественные пляжи, водоемы, озера к спасительной прохладной воде. Одно из популярных мест отдыха – жамбылцев река Талас. И табличку «Купаться запрещено» отдыхающие даже не замечают. Но ну, я здесь купаюсь, здесь очень весело. Ну, и знаков никаких я не видел, что не разрешено здесь купаться. Вода хорошая, все, теплые, жарко здесь. Мы, мы всегда здесь приходим. Специалисты ежегодно берут пробу из реки Талас, но результаты их исследований показывают, что в этой воде купаться опасно для здоровья. Люди рискуют заразиться различными инфекциями, но даже это не способно остановить желающих окунуться в освежающую реку. Запрещено в этих реках купаться, так как любой момент может передаваться кишечная инфекция, паразитарная. Кишечные это попасть могут, когда при купании заглатывает воду, тогда могут передаваться такие заболевания, ручной тиф могут быть, кишечные инфекции могут быть, холера тоже передается через воду. Из паразитарной это обычно водах имеются яйца гельминтов, то, что подтверждает наша лаборатория. В стремлении спастись от жары люди зачастую не обращают внимания на предупреждения специалистов, а между тем такая безответственность может иметь серьезные последствия в виде серьезных заболеваний. А пока люди купаются и рыбачат, проблема безопасного отдыха висит в воздухе. альфемин Газовый 77 News.